Добрый день, в эфире Толковый печник. Я говорю тихо, потому что там в соседней комнате спит ребенок. Я работаю, в общем-то, на уже жилом объекте. Я не снимал видео, потому что тут снимать, в общем-то, нечего. Это камин под дальнейшую отделку, в общем-то. Ничего особенного нет. Что я хотел рассказать. И это, конечно, профессионалам каждый знает, но я так понимаю, что мои видео профессионал смотреть нет смысла. Рассказываю именно для людей неподготовленных. В свое время, подмащивание занимало у меня такой кусок времени. Это все знают вообще-то профессионалы, либо каменщик знает. Но на всякий случай расскажу, что с тех пор, как мне в Подмосковье один каменщик объяснил, берешь 2 поддона или сколько надо, все, несколько минут и подмостки готовы. Надо выше надо, берешь, переворачиваешь, и все, не вопрос. То есть все это очень быстро. Такой способ. Заодно, раз уж такая пьянка пошла, что сейчас у меня? Сейчас у меня стоит шибер, он стоит довольно-таки низко. Здесь удобно пользоваться. Особенность этого камина – это отсутствие каминного зуба. То есть его здесь не будет, все будет сразу уходить в трубу. Я уже с подобным сталкивался, то есть был у меня подобный опыт. Мне посоветовали никакого каминного зуба здесь не делать, в принципе, потому что, функция каминного зуба и так будет уходить сюда, в трубу, то есть нет смысла, а он только будет ухудшать аэродинамику. Поэтому здесь его не будет у меня. Здесь я прогнал до 2 ряда над шибером, чтобы уже шибер не цеплял, пластина шибера не цепляла за стенки боковые, и последний ряд, а сейчас я начну напускать, то есть моя задача, я максимально напускаю, скажем, 42 миллиметра, то есть я высчитал, что с таким напуском где-то мне надо 9 рядов, чтобы уйти в трубу, переднюю стенку. Но задней стенкой, боковые стенки я хочу увести, чтобы они доходили до сюда. То есть я тут посчитал, вышло, что эти надо боковухи напускать на 19 мм каждый ряд, а здесь 42 мм. И через 9 рядов я уйду в трубу. Последний ряд я здесь, когда я буду напускать, чтобы не было никаких вопросов, само собой, что здесь по скоту прокладывается, я делаю так, что постель срезал на 20 мм от последнего ряда перед напуском. То есть, чтобы кирпич верхний никак не толкал нижний и никак, в общем-то, ему не оказывал никакого совершенно давления, чтобы максимально, по возможности было свободно. В общем-то, все на этот раз. До новых встреч в эфире.